3. Чего автомобиля 3? Педали, умница. Здесь даже игры были посвящены автомобилям. Обладатели машин собрались на берегу Волги, чтобы отметить главные события года. В Саратове наступило лето и начали ремонтировать дороги. Зима в этом году была у нас очень длительная, очень суровая. Много было машин покорежено, много бамперов было разбито. И мы хотим провести эту встречу под лозунгом «Мы выжили». Первый час автомобилисты обсуждали свои проблемы. Самой популярной оказалась разбитый бампер. Были веселые колеи, высокие такие по весне, когда уже раскатали все джипы. В этих колеях я оставил свой бампер. Скользко было, меня чуть-чуть повело и немножко не вписалась в дорогу. Ну, я не знаю, как у мальчиков, девочки застревали постоянно. Но потом зимние вопросы отошли на второй план. В Саратов приехал участник шоу «Убойная лига» Илья Соболев. Тоже обладатель прав и автомобиля. Он с легкостью подхватил общий тон и перевел в шутку то, что у саратовцев является больным местом. Дороги плохие, но я смотрю, вот у вас лично очень хорошие ноги. Если бы у вас были плохие дороги, они бы у вас были кривоватые, я имею в виду. Уже после выступления Илья признался, Саратов запомнил еще на прошлых гастролях, благодаря дорогам. Но тут же добавил, лучше плохо ехать, чем хорошо стоять. Это, к слову, о московских пробках. Можно стоять отрезок в 200 метров часа 2 и... Ну, это редко, но такое может быть, такое было. Под занавес вечеринки члены клуба «Автосаратов» выразили надежду, что либо эта зима будет менее снежной, либо власти будут более расторопными. Нина Мышкина, Олег Буланов. Новости. Телеобъектив.